Она зараз догорыть полностью. Mm -hmm. Антики шо? Жахнула, хлопчики в пивишкой. Лети ты в пиви! Да, блять, давайте. то Сука. Подъедите. Давайте подъеду быстрее! Татьяну найдите! Таня! Зула? Су... Да. Да. Ой. Ой! Так, есть, работает, да! Если ты меня да, До Донец... да, да Донецка, легко! Нет, какой <laughs> Что у нас сегодня? Третья жовтня. Констаха. Приехали зараз за женщину по заявке. А она где гуляет. Ох, и Татьяна, блин. Татьяна! Осива, Татьяна, вы? Поехали, дорогая моя. Приехала маршрутка за вами уже. А, как как была и сказать, когда за мной а у вас связь здесь есть? Нет, нет. А что мы вам будем? В рельсу писать или куда? Поехали. А открывайте, да. Вещи ваши на месте. Давайте, давайте. На... Вещи ваши уже там, да. Видите, Танюш, что хорошо у нас? 9, Девять. Давайте, ребят, давайте. Нам сейчас быстро надо выехать, проскатить эту дорогу ужасную. Он снарядный разверванный. авто. Порядочек? Да, спасибо, ребят. Да, пожалуйста. Ой, батя. дышим, дышим, выдыхайте. А это все. А я сейчас открою, открыть его? Давайте. Все. Сколько у нас? Девять, да? вот молодцы. Молодцы. Первый заезд сделали. Но девять. цивильных вывезли сейчас из района э, залезничного вокзала Константиневка. Вот. Продолжим далее эвакуацию. Едем сейчас на другой бік города Константиновка.